Человек просто исчез. Без слов, без объяснений. Просто исчез. Что делать? Во-первых, не пишите много сообщений. Одно-два сообщения и дальше молчите. Второе, не оправдывайте его. И третье, помните, это не ваша вина. Если человек исчезает без объяснений, то это показывает его отношение к вам, что не так уж вы и нужны. И лучшим решением будет не искать его, а заняться собой. А когда он вернется, то хорошо подумайте, нужен ли вам такой человек. Не спешите открывать ему дверь. Достаточно ли веская причина была для его исчезновения.